Приветствую вас, жители Суперземли, на связи Кайрон. В этом видео обсудим с вами долгожданный ввод DLSS, FSR и прочих улучшений производительности в рамках будущего технического обновления 27 мая. Тизер нового варбонда в коллаборации со вселенной Warhammer. Годовщину легендарной битвы за Суперземлю с памятной наградой за главный приказ, а также другие наиболее интересные новости. Устраивайтесь поудобнее в своих адских капсулах, мы начинаем. То, чего многие ждали, наконец-то случится. В официальных ресурсах Helldivers 2 и Warhammer опубликованы тизеры будущего сотрудничества, а именно релиза нового варбонда в соответствующей тематике. Пока что никаких подробностей, кроме самого наличия коллаборации, не поступало. Однако сообщается, что легендарочка увидит свет уже в этом году. 21 мая был опубликован новый пост в техническом блоге студии Arrowhead. Команда разработчиков в сотрудничестве с партнерами из Nixxes продолжает работать над улучшением оптимизации на всех платформах и анонсировала выход обновления 27 мая с долгожданным релизом апскейлеров NVIDIA DLSS и AMD FSR для ПК-дайверов. На консолях же станет доступен FSR версии 3.1 и PSSR первой версии. Кроме того, в этом же патче будет добавлено несколько функций для сглаживания игрового процесса и оптимизации нагрузки на видеокарту. Например, переменная частота обновления, которая будет поддерживаться на PS5 и PS5 Pro для уменьшения возможных микрофризов на поддерживаемых дисплеях. Переменная скорость затенения, которая интеллектуально снижает частоту затенения в определенных областях изображения, уменьшая нагрузку на ГПУ и сохраняя визуальное качество там, где это важно. Динамическое масштабирование разрешения будет введено для PS5, Xbox и ПК для поддержания стабильности частоты кадров в сценах с высокой графической нагрузкой. Будет увеличено разрешение до 2К в пресете производительность на PS5 и Xbox, а также в пресете качество в режиме энергосбережения на PS5. Помимо этого будет произведено снижение задержки изображения путем ввода технологии NVIDIA Reflex и AMD Anti-Lag второй версии. Все это наряду с дополнительными исправлениями выйдет уже совсем скоро, 27 мая 2026 года. Но на этом нововведения не заканчиваются. Как сообщают разработчики студии Arrowhead, они не остановятся на этом лишь первом залпе в продолжающейся кампании по улучшению производительности. После выпуска этого обновления они будут следить за всеми отзывами Helldиверов, платформами и конфигурациями оборудования, выискивая все, что требует настройки, и выпускать дальнейшие корректировки по мере необходимости. Также в конце этого лета выйдет еще одно специальное техническое обновление, чтобы продвинуть улучшения еще дальше. Сегодня же, 21 мая, были проведены еще одни технические работы над бэкэндом, которые планово продлились с 11 до 13:00 по московскому времени. Подводя итог всему вышесказанному, уже в самом ближайшем будущем нас ждет глобальная модернизация всей игры, в том числе переработка галактической войны с более значимыми наградами и последствиями выбора в ходе длительных сюжетных кампаний, о чем писали разработчики в предыдущем посте своего блога, который я разбирал в одном из своих прошлых видео. Подсказочка на него появится в правом верхнем углу экрана. Рекомендую ознакомиться. Говоря о галактической войне, нельзя не упомянуть годовщину легендарной битвы за Суперземлю, которая началась 20 мая 2025 года. За 10 дней ожесточенных боев на улицах мегаполисов миллионы героев, в том числе и наш прошлый президент, пожертвовали жизнями и внесли свой вклад, положив конец наступлению флота ксеносов.
В честь этого высшее командование объявило начало славного крестового похода на территорию противника, дабы почтить память отважных бойцов Федерации и заодно стереть иллюминатскую плесень с планет, сожженных ими во время трусливого отступления. Успех этой операции обеспечит нам стратегическую возможность и ресурсы, необходимые для запуска экологического восстановления планеты Новая Гавань и возрождения ее из пепла вражеской трусости. Кроме того, в награду за успешное выполнение задания всему личному составу адских десантников будет выдан особый памятный плащ, внешний вид которого пока что держится в секрете. Также важно отметить, что диссиденты уже плетут заговоры и перешептываются о возможном нападении на суперземлю, потому как ее защита является целью текущего приказа. Не поддавайтесь дезинформации и мысли преступлению. Незамедлительно сообщайте о всех предателях своему офицеру по демократии. Что касается хода выполнения, на данный момент из всего списка целевых планет мы уже почти освободили Керт, потратив примерно сутки. На остальные пока что подвластные просветленным планеты уйдет столько же времени, потому как сопротивление противника на них невысокое. Даже с учетом возможной контратаки кальмаров-обиженок или их собратьев по несчастью терминидов и автоматонов, 8 дней на все про все нам должно хватить. Переходя к другим новостям, в предзаказ поступила следующая коллекционная 7-дюймовая фигурка Хеллдайвера в броне «Траншейный инженер», произведенная в рамках официального сотрудничества McFarlane Toys и Sony. В комплекте стоимостью 60 американских рублей вместе с фигуркой поставляется начальный набор вооружения, а именно основной огнемет-сжигатель и классический освободитель. В дополнительном слоте сенатор, электродубинка и сабля, а также рельсотрон и пулемет МГ-43 в качестве оружия поддержки. Ну и конечно же есть набор дополнительных кистей для выражения эмоций. На этой радостной ноте мы завершаем с главными новостями за прошедшие дни и переходим к обзору актуального личного приказа на ближайшее время и постоянной рубрике комментариев от подписчиков. Личный приказ на ближайшие сутки – уничтожить 5 сотен любых представителей иллюминатов. Настало время рубрики «Комментарии подписчиков» под прошлым видео. Открывает ее на сегодня сообщение от дверного косяка. Разрабы в кавычках починили звук. Теперь снаряды 380-ки взрываются рядом со мной абсолютно бесшумно. Верно, с выходом микропатча от 19 мая хеллдайверы стали сообщать о еще большем ухудшении звука в некоторых моментах боя. Так что ждем еще одно исправление. Далее по списку Олег Юзер. Я вчера впервые попробовал взять на высадку Конституцию на терминидов. Получил море незабываемых впечатлений. Больше всех убийств, больше всех примененных стратегем и больше всех убийств в ближнем бою. За демократию. Не зря Конституция считается Министерством обороны самым патриотичным и эффективным оружием. Однако я бы посоветовал попробовать еще и поправку. И последний на сегодня комментарий оставил Рэю. Я так понимаю, Чарджер в тапочках вернулся. Опять этот Чарджер нанюхался спор мрака и прыгнул в свои подкрадули, чтобы кошмарить хеллдайверов. Дорогие друзья, благодарю вас за поддержку этого видео. Не забывайте ставить свой адско-десантный лайк и подписываться на канал и наш телеграм. На связи был Кайрон, до встречи в новых видео. Черт возьми, дайверы.